Максим, здравствуйте. Я рад приветствовать в нашей компании «Автовыхлоп». Вот, насколько я знаю, что вы к нам обратились с проблемой, что есть запах в салоне, есть посторонние звуки, которые бы вас не устраивали. Я так понимаю, после диагностики обнаружили, что коллектора у вас с неровной площадкой и с нарушением геометрии. Также есть какие-то, дырки, я так понимаю, отверстия. Я так понимаю, с этим вы обратились к нам. Вот, я бы хотел узнать у вас, как вы нашли нас, почему вы выбрали именно нас, и что вообще, какие впечатления у вас? Нашел в интернете, искал варианты решения. Здесь нестандартное решение по выхлопу стоит. Изначально там из Америки полностью вся система заказывалась. В связи последних событий сейчас проблематично достать эти детали. Пытался ремонтировать в разных сервисах, но сделали еще хуже, после чего начал искать в интернете, где с нуля вообще варят полностью трассы, восстанавливают все. Так вот наткнулся и приехал просто с интернета. Вы общались, я так понимаю, с нашим мастером Сергеем. Насколько у вас было взаимопонимание в этом вопросе? Он на все ли вам вопросы ответил, которые сопутствующие, которые вас интересовали? Да, ответил на все вопросы, проконсультировал, все рассказал, почему выбрал еще основное из решений. По стоимости были варианты с Америки заказать, там плюс-минус получалось, по времени единственное дольше. Но здесь гарантия 2 года, и из-за этого я... Все-таки, да, вы нас выбрали из-за гарантии, да, это достаточно обширная такая гарантия, да, мы даем 2 года, но тем не менее мы варим на качественных материалах, поменяли, я так понимаю, увеличили немного трубу, диаметр, да, там стенки, то есть мы соблюдали абсолютно все нормы, которые должны ставиться на коллекторах. Это ручная работа, мы ими, да, занимаемся. Собственно, что мне результат мне тоже очень понравился. Я смотрел, как они сделаны, и такая частичка, так сказать, подарка к Новому году, что ли, вы сделали себе. Я так понимаю, вы восстанавливаете автомобиль после покупки, да, какими-то способами, темпами, и начали с технической части. Я бы вас хотел спросить, что бы вы посоветовали людям, которые боятся делать выхлоп, которые переживают за то, что дорого может быть или что-то не то? Я не знаю, что посоветовать. Дорого, больше зарабатывать. Что я еще могу сказать? Если не хочешь ничего и боишься, зачем брать такие машины? Да, я с вами полностью согласен. В общем, Максим, я вас поздравляю. Спасибо вам, что вы выбрали именно нас. Я желаю вам удачи на дорогах и обращайтесь по любым вопросам.